Давай, давай, вперед! Как сказать это по-китайски? Тяйоу дословно значит добавь газку, поднажми. Можно так подбадривать спортсменов. Тяйоу, тяйоу. А может также учитель подбодрить ученика. Тяйоу. Давайте уже учить китайский. Бесплатные уроки в шапке профиля. Давай, давай, вперед! Как сказать это по-китайски? Тяйоу дословно значит добавь газку, поднажми. Можно так подбадривать спортсменов. Тяйоу, тяйоу. А может также учитель подбодрить ученика. Тяйоу. Давайте уже учить китайский. Бесплатные уроки в шапке профиля.